Много говорить. Экономическая составляющая там лучше или хуже. Но знаете, мне хочется два примера привести. Два года назад журналисты откопали президент в Германии. Ну там должность президента она немножко такая более почетная. Узнали, что он еще пять лет до этого, будучи сенатом каких-то земель, взял кредит на полтора процента дешевле, чем все остальные. Они в этом увидели коррупции, он подал в отставку. Да. Возьмите несколько месяцев назад при Балтийской стране, в Литве, по-моему, да. обрушился супермаркет. Весь Кабмин ушел в отставку. Да. Хотя какая, какое отношение кабинет министров имеет к тем техническим документам и так далее? Ну какое это имеет? Есть понятие ответственность. Политическая ответственность. Тут у нас сумасшедший политический кризис. Месяц страна бунтует. Хоть одна отставка есть. И а Хлопают в ладоши тем, кто, кто санкционировал избиение студентов. Я говорю про нашу партию. Поэтому, вы знаете, просто ты удаешься, просто страшно становится и жутко. Пришли к власти те, которые не понимают, что власть принадлежит народу. И они всего лишь временные. Сегодня пришли, придут завтра другие. Они пришли, наверное, навечно. Они забыли, что есть конституция что у нас есть закон Нет. и у нас есть народ они наверное считают что они эту власть взяли навеки поэтому как раз наше нахождение здесь там в киеве ну должны наверное маломальски привести их какой то трезвость ума что ли какое-то чувство чтобы они поняли что они не цари они что они эту власть не положили себе в карман или в сейф и навеки закрыли что здесь люди и они всего лишь наши нанятые чиновники. Они, наверное, это забыли. Поэтому я надеюсь, что наше пребывание, сколько бы оно ни продлилось, на этом холоде, ветру, как бы долго мы, может быть, все это, и может быть, и день, и два, и месяц, как у меня спросили, когда это закончится, журналисты на кровном столе. Я говорю, знаете, может быть, и завтра. Янукович подаст в отставку. Закончится, логично или нет? Когда он вот это будет, я не знаю. Ну, вы знаете, спасибо всем за терпение, за нашу выдержку. Мы на правильном пути. Спасибо большое.